Польский Сейм внес изменения в скандальный закон об Институте национальной памяти. В частности, депутаты отменили уголовную ответственность за заявление о причастности поляков к Холокосту. В то же время так называемую антибандеровскую статью оставили. Напомню, закон об Институте нацпамяти вступил в силу 1 марта. Польские органы правосудия могут привлекать к уголовной ответственности тех, кто отрицает преступления украинских националистов против граждан Польши. За это может грозить до 3 лет тюрьмы.